Ну что такое мое имя? Конечно же, мы, когда рождаемся, нас называют, мы это не помним. Почему назвали меня Виктором? Но то, что назвали Виктором, я думаю, что это, ну, по крайней мере, до сегодняшнего дня соответствовало всем моим принципам жизненным, наверное, тому, что складывается в жизни. Виктор – это победитель все-таки. Папа вернулся инвалидом второй группы из-под Сталинграда. Он там был ранен, получил инвалидность и был комиссован из советской армии или из Красной армии. Мама была простая, сельская труженица. А что в детстве любили делать? В детстве? Угу. Ну, наверное, как все мальчишки. Любили играть. Играли в футбол, в хоккей. У нас когда речка замерзала. А где вы коньки брали? Коньки мне папа купил. Как сейчас помню, коньки были на ремешках. Он мне привязывал их к валенкам. Угу. И мы выходили на речку, катались и играли в хоккей. И вот в детстве я очень любил лошадей. Так уж получилось в жизни, что где-то с 6 лет, наверное, пришлось каждое лето заниматься и работать в поле, возить копны на сенокос. Сейчас народ это не знает, что такое копны возить. Возить копны, значит, верхом на лошади обязательно. Убирать сено. Силос мы косили. То есть приходилось всем заниматься. И вот из всех животных, конечно, больше всего мне понравились лошади. Во-первых, они преданные были. Во-вторых, вот сколько у нас было случаев в Восточном Казахстане. Если лошадь идет домой, какая бы ни была пурга, метель и что-то еще, она никогда не свернет с дороги. Четко чувствует дорогу, наст, и под копытами она ощущает, так ли она идет. Бывало, мужики в санях пьяно лежат, а лошадь привозит их домой. Несмотря ни на пургу, ни на что. То есть это те животные, которые, ну, наверное, по своему разуму были более близки к людям, поэтому они вызывают какое-то у людей уважение и восхищение. К чему вас готовили ваши родители? Было ли у них время, скажем так, разговаривать с вами о вашей будущей жизни, о том, кем вы должны стать? И у вас у самого какие вот мысли были в детстве? К чему тебя готовили? Хороший вопрос. Наши родители смогли привить лично мне необходимость и желание учиться. Это самое главное. Наши родители говорили так: учись, закончи школу, поступай дальше в институт, заканчивай, получай высшее образование, и будешь образованным и востребованным человеком, и культурным человеком. И вот это, наверное, желание родителей. У меня мама закончила всего 7 классов, а вот сегодня с ней поговоришь, ну, пожалуй, многим профессорам она даст фору, потому что это житейская мудрость, которую она привела в жизни. Ну и за что я благодарен своим родителям, это они научили нас трудиться, работать, не пасовать перед трудностями. Как бы трудно, сложно ни было, а нужно добиваться своей цели. Это, я считаю, главное, то, что я получил от родителей. Первое – это учиться, и второе – это трудиться. А там остается только жить, и все. Виктор Храпунов, как и его родители, как и их родители, вырос в Восточно-Казахстанской области, в селе Предгорном Глубоковского района. Могучие берега седого Иртыша, красивые горы, уникальная природа навсегда запечатлелись в памяти.
А вот цивилизация родину не баловала. Даже после войны в селе не было электричества. Учились при свечах и керосиновых лампах. Может быть, тогда, когда впервые стали зажигаться электрические лампочки, Виктор Вячеславович решил, что профессия его должна быть связана с энергетикой. Он поступает в техникум, но очень сложное отделение, контрольно-измерительные приборы и автоматика. Из техникума ушел в армию, войска противовоздушной обороны. Очень интересные войска. А чем интересны? Ну, интересно тем, что вот, к примеру, 1967 год мы изучали в то время вычислительную технику. Были машины Минск, были еще ряд вычислительных машин. Это были такие огромные машины, которые занимали целые этажи. Ну, это компьютеры, да, в нашем Да, времени? компьютеры, только это были совершенно другие машины, на лампах. И вдруг я прихожу служить в ряды советской армии, и меня как специалиста, я уже признан был 4-го курса техникума, меня как специалиста направили обслуживать вычислительную машину, которая была величиной цет-камин. Маленькая, компактная. Как сейчас помню, что 68,5 тысяч операций в секунду производила эта машина. То есть в то время это была страшно быстродействующая машина, которая наводила ракеты на ту цель, которая вдруг появлялась на горизонте нашей зоны несения боевого дежурства. И вот эту вычислительную машину я обслуживал. И вот когда мы запускали ракету, это надо видеть все это. Просто так пересказать невозможно. Когда идет крылатая ракета-мишень на горизонте, мы ее обработали, машина отработала цели указания, мы ее взяли в автоматический режим, автоматический захват цели так называемый. Взяли в автоматический режим, и мы из кабины выскочили на улицу, чтобы посмотреть, как ракета будет стартовать. И когда командир дивизиона нажал на кнопку «Пуск», и ракета стартовала со стартовой площадки, с пусковой установки, и мы первое, что увидели, крылатая ракета-мишень, положим, летит на востоке, а наша ракета стартанула на запад. Мы говорим, ну все. Не туда. Не туда. Значит, мы не справились с боевой задачей, а раз не справились с боевой задачей, значит, оценка 2, то все офицеры вплоть до того, что идут под суд. Представляете, что это такое? И вдруг наша ракета разворачивается, летит, все это видно на небе, огонечки 2. Разворачивается, сбивает эту мишень, крылатую ракету-мишень. Ну, специалисты знают, отражающая поверхность этой крылатой ракеты-мишень всего была 0,6 квадратных метра. Представляете? Это вообще там была как иголка в стогу сена. И все равно вот эта боевая техника, современная, суперсовременная по тем временам, справилась со своей задачей. И прямо ночью на полигоне заместитель командира дивизии подполковник Черненко всем раздавал по заслугам. И я тогда заработал отпуск на родину за то, что я получил отличную оценку по технической боевой подготовке. Виктор Вячеславович, так вы тогда, видимо, уже научились так четко рассчитывать то расстояние до цели, те усилия, которые нужно к этой цели приложить, да? Может быть. В 70-м году Виктор Харпунов окончил техникум и получил направление на Алматинскую ТЭЦ-1. Здесь в должности дежурного слесаря он начал свою карьеру. В его обязанности входило обеспечить нормальную работу контрольно-измерительных приборов и автоматики ТЭЦ. Через год стал мастером, параллельно учился в энергетическом институте и после его окончания занял должность заместителя начальника котельного цеха по ремонту оборудования. Вот этот период времени с 1979 77 по 79 год я вспоминаю вообще как какой-то ад, вы понимаете? Почему? Потому что работа была такая напряженная. Положим, к 7 утра я приходил на работу. Только в 12 ночи я уходил с работы. Нужно было обеспечить работу всего котельного оборудования, которое находилось в очень запущенном состоянии из-за отсутствия финансовых ресурсов. Без суббот, без выходных.
Конечно, он оставил свой какой-то определенный отпечаток. Сложно было, непросто было. И вдруг в 1979 году мне предлагают: переходи работать начальником турбинного цеха. Я посомневался, потому что турбинный цех — это были голубая кровь на ТЭЦ. Турбинисты — это было что-то, очень высокая квалификация требовалась, поскольку там даже то, что нужно было измерять, измерялось микронами. Я перешел в 1979 году в турбинный цех, и в 1985 году мне предложили перейти в тепловые сети на должность главного инженера. То есть что-то планировать себе на свою карьеру, как видите, по работе не получалось. То, что именно сама жизнь, исходя, наверное, из того, что какими-то качествами я обладал как человек, как специалист, мне представляла какие-то особые условия для того, чтобы я мог делать выбор. Виктор Храпунов выбирал, но больше выбирали его. Сначала председателем райисполкома, затем вторым секретарем горкома, заместителем председателя Алматинского горосполкома. Эта работа дала возможность не просто познакомиться с городским хозяйством, но и досконально освоить его. Одним из самых сложных периодов своей жизни Виктор Храпунов считает время после августа 91-го. В тот момент мы очень много пережили, потому что нужно было, во-первых, обеспечить жизнедеятельность города Алматы, во-вторых, не допустить каких-то эксцессов, выступлений, для того, чтобы обеспечить какую-то стабильность, спокойствие в обществе. И вот в это время мы работали просто во временном режиме, и днем, и ночью. И просто вот так вот сегодня передать, а если передать, то невозможно. Это надо просто прочувствовать, через себя перенести то, что было сделано в те годы. Это, наверное, был самый тяжелый период, когда отдельные личности, которые ранее были на должностях вторыми секретарями городского комитета партии, вдруг они становились в оппозицию, начинали критиковать всех и вся и нести всевозможную ахинею, поскольку уже областные комитеты партии были распущены, горкомы распущены, райкомы распущены, осталась только одна власть — это горосполком. Ну и плюс те дела, которые позволяли нам уверенно смотреть в будущее, и то, что господин Колбин ушел председателем Народного контроля Союза СССР, а первым секретарем ЦК Компартии Казахстана был избран Нурсултан Абишевич Назарбаев. И вот такая, я бы сказал, уверенная политика руководства нашего государства, она позволила нам избежать всех вот этих сложных ситуаций. Вспомните, в Российской Федерации избирается президент, который тут же запрещает деятельность Компартии России. А наш президент совершенно по-другому поступил. Ведь Компартия была распущена, но несколько позже. То есть у нас была возможность осмотреться, принять единственное правильное решение, которое отвечало духу времени и заботам и чаяниям народа, живущего на территории Республики Казахстан. Но очень живо вспоминаются моменты, когда наши бездомные вдруг захватывали земли. Таких прецедентов не было. Считалось, что земля-то священна, она охраняется законом. И кому-то захватить землю, это было просто невозможно. И когда целыми сотнями гектаров начали захватывать и разбивать под строительство, мы тогда с Шарипом Омаровым вместе зашли к первому секретарю обкома партии и сказали: не нужно этих людей дразнить, не нужно их обижать, они бездомные, они не от того, что что-то им нужно было заработать, им жить негде. И не они виновны в том, что их власть оставила без жилья, без крова, безо всего. И мы уговорили, в результате чего было принято решение об узаконении этих земельных участков. Уже тогда многие люди поверили. Если Виктор Храпунов сказал, значит так оно и есть. Если пообещал, сделать непременно. Если решил, проверит, как сделано дело. Я вспоминаю, как я ночью
выходил на крышу Алматинской ТЭЦ, и с высоты где-то 11-этажного дома я смотрел на спящий этот город, и какое-то чувство гордости одолевало нас, энергетиков, в том, что мы создаем условия, чтобы люди спокойно спали, жили, творили именно в этом городе Алматы. Вот вообще, вот как сейчас эта картинка стоит передо мной, и вот после того, как я начал работать уже в городе Алматы, и уже непосредственно акимом города Алматы, понимаешь прекрасно, что город Алматы, атмосфера и общество, которое живет, трудится в этом городе, оно состоит из судеб отдельных людей, каждого гражданина Республики Казахстан и жителя города Алматы. То есть каждый человек в этом плане, он сам по себе очень интересен и важен для Алматы и для алматинцев. И вот мы сегодня рассматриваем всю свою работу. И первым девизом нашим в акимате города Алматы стоит «Как помочь человеку, который к тебе обращается?» Не стоит вопрос, как от него отмахнуться или как отказать этому человеку, а стоит вопрос, как помочь, коль человек обращается с конкретным вопросом, с конкретной проблемой. Виктор Вячеславович, а многим людям уже помогли? Да, если откровенно сказать, порой даже мы и забываем все те дела, которые мы добрые сделали для алматинцев. Вот сейчас бывает так, где-то на каком-то мероприятии, в парке, на площади, просто на улице встречаются люди, которые говорят: спасибо вам большое, вот тогда-то вы помогли. Вы помните это? Когда он вспоминает и напоминает тебе об этом, то, конечно, вспоминаешь этот эпизод и момент. А то, что эта помощь, она оказывалась от души, бескорыстной, безо всего, это, конечно, нас радует и создает определенную атмосферу. То есть есть такое право сказать, что все, что делаешь сегодня в Алматы, это во имя и во благо алматинцев. А атмосферу в семье Храпуновых создает его супруга Лейла. Она самая большая удача в жизни Виктора Вячеславовича. Самая большая удача в жизни. Почему? Ну как почему? Встретил человека, который поднял во мне все, что можно было поднять внутри, растопил все мои чувства, создал такую обстановку, когда я уже не смог больше без нее жить. Был такой момент. Я думаю иногда, что это судьба, потому что всегда говорят, что в народе, что нужно найти свою половину. Ну, вот, может, это тот счастливый случай, когда два человека нашли друг друга. Пусть не сразу, но потом. И самое интересное, что в нашем случае, наверное, вот когда уже сейчас прокручиваешь всю предысторию, наверное, есть определенная закономерность, и, как говорят, Богом, как говорится, ну, вот это вот Божья закономерность или высшая какая-то закономерность, когда мы должны были встретиться. Во-первых, мы родились и жили в 15 или в 30 километрах друг от друга. Встретились мы в Алматы. И, в общем-то, очень много общего еще в молодости, в прошлом, в наших родителях, которые жили в одной и той же среде, в том же регионе. И когда мы начали, и когда Виктор Вячеславович первый раз меня привез к себе на родину, в Предгорное, и когда познакомил с мамой, с близкими, пришли там тети, и вот одна тетя, вот сейчас она уже, ее нету, она сразу вспомнила моего папу, который был депутатом совета этого района. То есть, ну, как бы вот так вот случилось. А когда вот еще чуть-чуть назад прокрутили, вот то время, которое мы были друг без друга, то есть прошло друг без друга, все равно много общего, вот так вот. Вот у вас столько сейчас добра и счастья, теплоты в семье. И вы говорите, что это судьба. Я с вами согласна, я тоже в судьбу верю. А вы еще чего-то
Вот от жизни ждете? Но иногда я думаю, ну, дай Бог, чтобы было все как есть сегодня. Потому что, мне кажется, я иногда ловлю себя на мысли на том, что нужно, как говорится, все время вот в космос посылать как бы слова благодарности за то, что есть. И радоваться тому, что есть. Потому что, ну, как говорят, спасибо у нас, ну что, все есть. Имею в виду семья, дети, так сказать, то доверие, которое оказано Виктору Вячеславовичу, мне оказывалось, в общем, всей нашей семье. И поэтому вот я единственное, что призываю, пусть так и будет. А вы о чем мечтаете, Виктор Вячеславович? Я мечтаю, чтобы у нас еще появилась одна дочурка. Это чтобы не было возможности. Пусть сестренка появится, наша малыша, пусть радует нас и всех окружающих. Правда? Хочешь сестренку? Вот это да. Да, мне остается мечтать о вечной молодости. Ну же хорошо. Виктор Вячеславович, а что вы вместе всей семьей любите делать? Какое у вас общее хобби? Наша семейная комната, по плану мы должны были всей семьей здесь собираться, проводить тихие вечера. Это мансардное помещение. И вот здесь мы постарались изобразить лики всех наших членов семьи. Вот, пожалуйста, сын, портрет. Значит, дочь, портрет. Здесь ей 15 лет, 16-й год. Это моя красавица Лейла. Это работы известного в Казахстане художника Камиля Мулашева. А вот там вся наша семья, где малыш совсем-совсем маленький. А здесь вот Самый большой портрет. тот же Камиль Мулашев, да, Да? хотел изобразить меня, но почему-то, по-моему, не очень было вдохновение у него. Ну вот там на фоне Алма-Ата, видите, это тот город, за который мы сегодня все ответственны, и который, в принципе-то, и является нашим главным сердцем нашего государства. Виктор Вячеславович, для чего человек приходит в этот мир? Для чего мы все приходим в этот Я мир? думаю, что в этот мир мы приходим все равно по решению Всевышнего. Для каждого есть определенные задачи, для чего он приходит сюда. И вот самое главное, человек должен раскрыться за этот промежуток времени, который отведен ему для жизни на Земле. И я думаю, что одним из главных моментов в жизни любого человека на Земле — это дальнейшее продолжение своего рода на Земле. Вы посмотрите, какое чудо вот этот малыш, который сегодня нас просто обескуражит иногда своими вопросами или фразами, которые он выдает, неизвестно, откуда он их берет. Потому что вот самое, что интересное, мы точно знаем, что мы эти фразы не говорили, он не мог от нас слышать. Откуда-то приносится и говорит. И невольно задумаешься, откуда. Генетическая память. Возможно, генетическая память. И все-таки чувствовать радость бытия. Вот всем надо людям сказать, что ничего нет важнее самой жизни. Когда человек уходит, он ничего с собой не забирает. И вот общение людей, отношение людей друг к другу, что называется человеческими отношениями, наверное, это в жизни одно из главных.